Тандыр как-то жиренько разгорелся, даже дым напустил. Вот сейчас видно хорошо дым. И видно, что он как-то прижимается налево туда. Ну а костер едва теплится, дымит, но все равно дым поднимается куда надо. Его гравитационный напор выталкивает вверх. Вот по искрам хорошо видно путь дыма. Не обращайте внимания, это рабочая фраза. Благодарим за внимание.